Камин в ресторане «Гельд» в Пскове. Он был действующий, но достался нам вот в таком состоянии. Камин должен стать одной из ключевых зон в зале, решили мы. Но нас беспокоила его асимметрия. Чтобы решить эту проблему, мы сделали фальшкуры для дымохода в облицовке из натурального сланца. Кстати, все материалы мы согласовывали с заказчиком удаленно. Массивная топка камина из натурального гранита имеет высоту более 1,5 метров. Рядом металлическая дровница, изготовленная на заказ. В итоге камин получился как на визуализации, стилистически дополнил интерьер и не оставляет посетителей равнодушными. К тому же он еще регулярно топится. Мы читаем отзывы гостей и радуемся.